Это она отправила на дно Черного моря российский крейсер «Москва». Остающаяся для рашистов всегда приоритетной целью, но часто недоступной, ее уже называют одной из лучших отечественных ракет. Ракета может лететь до 400 километров и поражать цели на суше, не только на море. Именно она сейчас держит в страхе весь Черноморский флот РФ и раз за разом пополняет список уничтоженных российских кораблей. Выбора у нас нет, поэтому применили украинский «Нептун». Быстрая, невидимая для радаров и неимоверно маневренная. Недавно она преподнесла оккупантам новый сюрприз, ведь, как оказалось, наши инженеры модернизировали и так одно из лучших своих творений. Как Украина смогла обновить «Нептун» и на что сегодня способна эта ракета? Об этом прямо сейчас в арсенале. «Нептун» обошелся Украине в $64 миллиона и уже на первом боевом задании уничтожил техники оккупантов, только вдумайтесь, на сумму в 750 миллионов. Вопрос только был в том, когда это произойдет. Во всей технической документации она проходит как ПКР Р-360, но военные в честь древнеримского бога морей прозвали ее «Нептун». Отечественная дозвуковая противокорабельная ракета, имеющая крайне малую высотность, по праву стала легендой современной украинской истории, как библейский Давид, побеждающий Голиафа водоизмещением в 5000 тонн. После аннексии Крыма в 2014 году ВМС Украины, потеряв практически весь военно-морской потенциал, взялись за разработку реального противодействия Черноморскому флоту РФ. Вопрос построения собственного противокорабельного ракетного комплекса был критически важным для Украины. Работы над ракетой начались еще в 2014-м, а первый «Нептун» официально представили на выставке «Оружие и оборона» в Киеве в 2015 году. За разработку отечественного «Нептуна» взялось столичное конструкторское бюро «Луч». На основе советской ракеты Х-35, в разработке и производстве которой принимали участие украинские предприятия, нашим инженерам удалось, казалось бы, невозможное – не просто увеличить дальность, а с нуля, создав новую систему управления, сделать ее одной из самых грозных на сегодняшний день морских ракет. Это противокорабельный, береговой противокорабельный ракетный комплекс, 100% отечественная разработка, КБ «Луч». Сделала его дальность максимальная пуска поражения цели 200 километров. Высота полета ракеты над водой, это крылатая ракета, она идет по заранее определенному маршруту. То есть можно его программировать, она может петлять как заяц. Высота полета над гребнем волны от 3 до 10 метров. То есть она идет практически в мертвой зоне радара, сливаясь с поверхностью океана, над которой они или морской гладью, как хотите. Первые летные образцы крылатой ракеты изготовили уже весной 2016-го. Тогда разработчики окончательно определились. Назначение ракеты – поражение боевых надводных кораблей и транспортных судов. Уникальный отечественный комплекс удалось создать за 2,5 года в условиях ограниченного финансирования и используя преимущественно украинские комплектующие, в частности двигатели, навигационные системы и системы самонаведения. КБ «Луч» смог как-то после развала Советского Союза сберечь за собой нишу и на сегодняшний день сберечь не только ту базу, что имел, но и вырасти в разы. И сегодня это фактически флагман военно-промышленного комплекса, который из противотанковых ракет вышел на корректируемые ракеты и противокорабельные комплексы, которые мы еще никогда не делали. Говорят, первый блин комом, но это совершенно противоположный случай. Уже в августе 2020 года указом министра обороны Украины ракетный комплекс «Нептун» был принят на вооружение ВСУ. Тогда и стали известны его впечатляющие характеристики. При длине в 5,5 метров и размахе крыльев в 1,33 м
«Нептун» имеет вес всего 870 килограмм, из которых 150 приходится на массу боевой части. Благодаря отечественному двигателю на авиационном керосине ракета может развивать скорость в 85 сотых Маха, такую же, как у пассажирского авиалайнера. Сбить украинский «Нептун» на подобной скорости российское ПВО и противокорабельные системы практически не в состоянии. Поднимаясь на маршевом участке на высоту до 300 метров, приближаясь к цели, ракета начинает двигаться вдоль поверхности воды, не поднимая носа выше 3 метров над морем. И это делает ее уникальной. «Нептун» во всем превосходит российский аналог Х-35, имея куда большую дальность поражения, массу, скорость и совершенную систему навигации. Сбить нашу ракету рашистам не под силу. Эта система наведения есть. Причем по некоторой информации, что система наведения основана на GPS-навигации, но на конечном участке траектории, вот то, что любят сейчас делать рашисты, ставить станции постановки помех рэбовские и давить сигнал GPS в районе целей для того, чтобы высокоточные снаряды начинали блукать в повітрі, то для ракеты «Нептун» на конечном участке траектории GPS уже не нужен. Там особая система наведения, которая фиксирует цель, и все. Дальше уже никакие рэбы ее уже не остановят. Вот. Это крылатая ракета, очень скрытная и приспособленная для преодоления систем ПВО противника. На практике, как ведет себя в боевых условиях украинский «Нептун», мы узнали лишь в апреле 2022 года, когда новость о его применении в ВСУ без преувеличения всколыхнула весь мир. И в первую очередь российских генералов, обещающих взять Киев за 3 дня. 6-9-0, внештатная, первая, как слышите. Москва первый, 2 пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Тогда российская армия и Путин получили мощнейшую оплюху от Украины, отойти от которой не могут и по сей день. Гордость всего Черноморского флота РФ, крейсер «Москва», принимавший участие в военных конфликтах в Грузии и Сирии, потерпел фиаско в украинских водах. Две ракеты «Нептун» всадили в левый борт крейсера «Москва». Одна ракета попала в боезапас крейсера, и произошла внутренняя детонация боекомплекта, что я думаю, что практически разрушило все, что ниже палубы. Там живого места, там как в подводной лодке «Курск». Все переборки и все оборудование просто как поршнем вышибло. Вот то же самое произошло в крейсере «Москва». У нее даже посрывало стальные листы покрытия палубы. Такой был мощный внутренний взрыв. А вторая ракета вошла чуть ниже ватерлинии. И благодаря этому крейсер начал быстро набирать воду. Четко и уверенно в известном направлении крейсер «Москва» отправили 2 украинские ракеты «Нептун», поразившие цель как по учебнику. В результате удара на хваленном российском флагмане и по совместительству одной из любимых игрушек Путина начался пожар, паника и суматоха. Спаслись в основном те, кто находился на палубе и в помещениях палубной надстройки. То есть те, кто из-под палубы, практически никто не вышел из крейсера, они все там погибли. То затонул он там меньше, чем за час с чем, час 12, по-моему. Через 40 минут уже корабль был полностью обесточен и ложился на левый борт, а через час 12 он затонул. Уникальная в своем роде спецоперация ВСУ, ставшая крещением украинского «Нептуна», вмиг стала главной страшилкой для солдат РФ. Российский флот никогда больше не будет чувствовать себя на воде столь уверенно. Отечественная ракета не только показала свою эффективность в бою, но и выявила полную недееспособность российских систем ПВО, которые, как говорится, прикрывают, но не защищают.
Казалось бы, украинский «Нептун» уже показал себя во всей красе, но разработчики из конструкторского бюро на этом не остановились. Позаимствовав все лучшее от ракеты, они с еще большим усердием взялись за дальнейшую модификацию, чтобы не давать покоя оккупантам не только на воде, но и на суше. Украина модифицировала противокорабельные ракеты «Нептун» для поражения наземных целей. Мы говорили о том, что КБ «Луч» работает именно над тем, чтобы адаптировать эту ракету. В итоге, после внесения всех изменений и обновлений, «Нептун» получил куда большую дальность поражения, значительно увеличенную боевую часть и совершенно новую систему наведения уже на наземные цели. Для адаптации этой ракеты нужна была полностью новая система наведения, которая на тот момент, на момент запуска, точнее на момент постановки на вооружение комплекса «Нептун» у нас не было. Сегодня эта система наведения есть. Едва отстроив морскую логистику, как казалось россиянам, вне зоны досягаемости вездесущих «Нептунов», новые сюрпризы не заставили себя долго ждать. Украинский десантный корабль «Константин Ольшанский», который Россия похитила еще в 2014 году, приказал долго жить. Долгие годы РФ использовала его как донор, но в последнее время всерьез решила восстановить и поставить в состав флотилии, за что и поплатилась. Осознав, что количество больших десантных кораблей постоянно уменьшается, они решили возобновить наш корабль, чтобы использовать его в своих интересах. Поэтому было принято решение нанести поражение и этой единице, к сожалению. Выбора у нас нет, поэтому применили украинский «Нептун». И сейчас этот корабль не боеспособен, поэтому ночь имеет такие результаты. Это фактически 4 корабля, выведенные из строя. Но что-то явно не сходилось. «Нептуны» долетели дальше, чем их заявленная зона поражения, аж до Севастополя. Кроме того, как-то умудрились обойти крайне сложную систему ПВО в Севастопольской бухте. И самое важное, смогли не просто найти скопление врага, а определить конкретную цель и успешно ее поразить. Если брать версию «Нептун» условно за 21 год, то было известно о том, что его головка самонаведения радиолокационная, фактически может отличать только группы целей. То есть это классическая противокорабельная ракета, которая может поражать корабли, которые находятся в море. Результаты работы «Нептуна» абсолютно не совпадали с заявленными характеристиками, из-за чего специалисты сделали простой вывод – это уже совсем другие ракеты. А теперь только представьте, береговой комплекс РК-360МЦ, как «Нептуны» называются официально, обеспечивает возможность залпа сразу 24 крылатых ракет по разным целям и с интервалом от 3 до 5 секунд. И это еще в предыдущей версии. На что он способен сегодня и, главное, в каком количестве он производится, не берется озвучивать никто. Наземный мобильный комплекс с ракетами с дальностью 300 километров и более. То, что мы просим у Соединенных Штатов. Если нам удастся в ближайшие месяцы наладить ее массовое производство, то тогда вопрос атакамс будет уже, наверное, не так актуален, как он актуален сегодня. А вопрос этот, к слову, сдвинулся с мертвой точки. Уже в этом месяце ожидается голосование за выделение Украине более 60 миллиардов долларов помощи от США, где, среди прочего, заложены и дальнобойные ракеты. На что они способны в дуэте с обновленными украинскими «Нептунами», можно себе только представить. Понравилось это видео? Не забывайте поставить ему лайк и подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые выпуски Арсенала. Еще месяц назад в такое никто не мог поверить, но уже сегодня это суровая российская реальность. Практически безнаказанно до этого, атакуя украинскую территорию, теперь сама РФ уже у себя принимает прилеты баллистики и крылатых ракет. Можно вообще применить совсем рядом, то есть дальность его будет максимально 300 километров, тогда уже мы говорим о Краснодарском крае. Результаты первых ударов и перспективы, которые открывает перед ВСУ разрешение Вашингтона и европейских лидеров бить по России,
что РФ успела отвести из-под огня, а какие объекты наверняка будут уничтожены. Смотрите прямо сейчас в Арсенале. Первый же удар британскими ракетами по России ознаменовал полную несостоятельность российской противовоздушной обороны. По одним данным, из 12 ракет было сбито 2, по другим же ни одной. Результаты этого удара по командному пункту в Курской области оказались феноменальны. Ликвидировано было 500 солдат КНДР и несколько десятков российских офицеров. Сотни военных получили ранения. Но вслед за британскими ракетами несколько дней спустя полетела и американская баллистика. В той же Курской области сначала был атакован аэродром Курск-Восточный, а позднее и авиабаза Халина. Это аэродром под Курском, где базируются и военные самолеты, оттуда взлетают, и гражданские. Каждый такой удар атакамсами по территории России – это тактическая, маленькая тактическая победа. Это не перелом в войне. Но вот уничтожили вчера большой стратегический арсенал россиян. Если будет еще один такой арсенал уничтожаться, это же и кабы, это ракеты, это дроны. Это все меньше и меньше ущерба, который могут россияне наносить на фронте. То есть это вопрос не недели и не месяцев даже, чтобы такая штука сработала. Она срабатывает, безусловно. Я думаю, что с каждым днем на фронте, благодаря этому решению, будет легче воевать людям. На них будет падать меньше кабов и меньше ланцетов прилетать. И это лишь начало, считают эксперты. Возможности наносить удары и пробивать российское ПВО в украинском генштабе сейчас только нащупывают. Тем временем аналитики уже наперебой составляют карты с зонами, куда могут долететь западные ракеты. Причем этот тренд, видимо, с перепуга задали сами же россияне. Если он будет, например, действовать из глубины Украины, ну, где-нибудь там из-под Киева там, или Винницы, Кривого Рога, то вот в область его поражения попадут такие города, как Курск, Ростов-на-Дону. Понятное дело, что все прифронтовые районы, такие как Луганская, Донецкая, Херсонская, Запорожская области. Если они отважатся и куда-нибудь переместить его в области, например, Днепропетровска, то дальность его уже будет еще дальше. То есть попадут такие города, как Воронеж, попадет там Тула, Крым попадет. Можно вообще применить совсем рядом, то есть дальность его будет максимальная 300 километров, тогда уже мы говорим о Краснодарском крае. Так в РФ оценивают сегодняшние возможности ВСУ. Если говорить об американской баллистике Атакамс, сейчас официально у нас находятся ракеты в модификации MGM-140A с дальностью поражения порядка 150 километров. Это значит, что под ударом оказывается десяток военных аэродромов в Крыму, Воронеже, Курске, Брянске и ряде других городов. Есть объекты, которые ты просто банально не можешь переместить никуда. Вообще, это недвижимое имущество. Штабы, какие-то коммуникации, склады, ремонтные базы хранения чего-то, кого-то, чего-то, техники, где люди находятся. То есть есть много чего, куда можно попасть и этим очень сильно навредить противнику. При этом, даже если учитывать, что большинство самолетов Россия перебросила вглубь страны, удары Атакамс все равно создают для вражеской авиации огромные, часто нерешаемые проблемы. Сейчас известно, что у россиян те аэродромы, которые были в границах действия Атакамс, именно с дальностью стрельбы 185-506 километров, они, большинство аэродромов, уже отвели за границы этого района. Но мы понимаем, что то, что они на расстоянии 300 километров оттянули аэродромы, это уменьшает операционные возможности самолетов и особенно вертолетов, потому что им нужно 300 километров долететь до линии фронта и вернуться. И я даже не знаю, как для вертолетов эту проблему решить. При этом в зоне действия ракет враг напрочь лишается возможности накопить силу и технику. В чем особенность Атакамс? Кассетная боевая часть.
То есть они разрываются и накрывают площадь порядка 1 квадратного километра. И поражают, соответственно, всю технику, сосредоточенную на данной площади. Еще одна из важнейших угроз, которая предстала перед Кремлем – логистика группировки в Украине. Теперь любая централизованная поставка боеприпасов, продовольствия или подвоз резерва превращаются в лотерею. Кроме баз материально-технического обеспечения, это в любом случае пункты расположения личного состава. Это пункты управления, которые находятся достаточно глубоко в тылу. Это в том числе может быть нанесение ударов по тем или иным инфраструктурным объектам, в том числе и мостов. Если же говорить о еще одном козыре в рукаве ВСУ, ими стали ракеты «Скальп» и «Шторм Шэдоу». Британско-французская разработка летит на 300 километров и покрывает вдвое большую площадь. Это и Анапа, и Волгодонск, и Липецк, и даже Тула, где также масса интересных военных объектов для украинской армии. То же самое касается российских складов, пунктов управления российских, потому что сейчас они под непосредственным прицелом, и попадение такой ракеты оно полностью уничтожает даже подготовленные углубленные командные пункты. При этом, несмотря на заявления россиян о сбитии «Шторм Шэдоу», по факту прилеты были, а следовательно рассказы о всесильности ПВО РФ в очередной раз оказались мифом. Они не могут сделать более быстродействующие системы, которые реагировали бы быстрее, летали бы быстрее и управлялись бы быстрее. То есть это должны быть более быстрые процессоры и более быстрые компьютеры, которые бы делали расчет траектории и уничтожали бы эти ракеты. Они этого сделать не могут. При этом, получив дополнительные носители этих авиационных ракет в виде западных истребителей, ряд аналитиков не исключает, что изменились и ракеты с экспортной версии на 300 километров до внутренней британско-французской с дальностью до 1500 километров. Раньше их запускали с самолетов Су-24, сейчас говорят, что могут быть использованы самолеты F-16, и это тоже дает нам очень много возможностей запускать эти ракеты. И опять же, дальность стрельбы. Пусть это будет таким сюрпризом для противника, но я думаю, что она может быть больше, чем экспортный вариант на 300 километров. Это крайне серьезно повлияет на возможности противника как с точки зрения его непосредственных боевых подразделений, так и с точки зрения логистики. При этом дополнительная прелесть скальпов и «Шторм Шэдоу» — это не российская разработка, которая бьет куда попало. А следовательно, для положительных результатов ракет и самолетов нужно сравнительно немного. Для их использования не нужно огромное количество пусковых средств для них. Необходимо несколько единиц подобных самолетов, до 10, потому что это вооружение не массовое, и оно необходимо именно для точечного уничтожения целей противника. Какими именно целями это станет, мы увидим уже очень скоро, ведь прекращать удары по России мы не стали, даже после попытки Путина ответить своим орешникам. Понравилось это видео? Тогда не забудь поставить ему лайк и подписаться на наш новый канал Арсенала. Ссылка в описании под видео. Первые удары российскими ракетами. Первое применение РФ иранских шахедов для террора мирного населения. Первый год войны РФ активно использовала преимущество в дальнобойном оружии. Игра, что называется, в одни ворота полностью устраивала Кремль. Пока россияне методично погружали Украину во тьму, российский тыл не ощущал войны. Но украинские дальнобойные дроны исправили эту несправедливость. Теперь отечественные БПЛА летят на 1000 километров. На сегодняшний день дроны регулярно уничтожают военные аэродромы, предприятия и нефтеперерабатывающие заводы.
И что самое главное и неприятное для оккупантов, в вопросе эффективности и качества средств воздушного нападения Украина продолжает развиваться. Пока Российская Федерация знакома лишь с цветочками. Знакомство с ягодками, а точнее поляницами, еще впереди. Так вышло, что в условиях западных ограничений для нанесения ударов их дальнобойным оружием по территории РФ именно дроны собственного производства позволили Украине начать отвечать России на регулярные массированные обстрелы. Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию, перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России. Именно за такие объекты и взялись вооруженные силы Украины с появлением первых дальнобойных дронов. Получив в свое распоряжение оружие, способное наносить удары на расстояние в 1000 километров, один из главных поводов для гордости путинистов о необъятной территории РФ обернулся огромным минусом. Ведь чем больше территории, тем меньше плотность ПВО. И как итог, украинские дроны свободно долетают до российского Мурманска и расположенного возле него аэродрома Оленья. Помимо огромной территории, которую попросту невозможно защитить имеющимися у России средствами ПВО, на первый взгляд незаметная, но оттого не менее важная деталь – это то, как удары дронами вынудили Кремль нерационально распределять имеющиеся ресурсы. Мы спровоцировали Россию на то, что они все комплексы малой дальности, которые должны были прикрывать войска, мы спровоцировали на то, что она, помните дроны, которые упали практически на кабинет Путина. По Москве ударили, по Кремлю, непосредственно. Они, конечно, были чистым символом, и можно воспринимать просто как шутку, потому что они и взрывчатки-то не несли толковой. Но после этого вокруг Москвы появилось 2 круговых комплекса противовоздушной обороны, куда были стянуты все возможные панцири и торы с линии фронта. И именно в этот момент на авансцену выходит новый украинский реактивный дрон-ракета «Поляница». По оценкам экспертов, если сравнивать «Поляницу» с «Шахедом», украинский дрон имеет гораздо большую боевую часть, а также скорость. Один момент. Если укрджеты несли с собой 12-15 килограмм взрывчатки, то этот будет нести больше 100 килограмм, а то и по 200 килограмм. 4 «Шахеда», он вдвое превышает скорость «Шахеда». Тут скорость «Поляницы», по оценочным, 350-400 километров, вдвое больше «Шахеда». У «Шахеда» 50 килограмм, вдвое больше, грузоподъемность зависит от квадрата скорости, подъемная сила, квадрата скорости. Вдвое больше скорость, вчетверо больше нагрузка. То есть эти беспилотники понесут серьезные заряды, которые уже будут не пробивать крышу предприятий, а обрушивать ее внутрь, на цеха. На сегодняшний день почти вся информация о новой украинской дальнобойной ракете-дроне засекречена. Известно, что разработку «Поляницы» смогли завершить феноменально быстро, всего за 1,5 года. «Поляница» является одним из 3 изделий, которые принадлежат к одноименному кластеру ракетной программы Украины. О первом успешном боевом применении ракеты дрона, который является элементом кластера, президент Украины объявил 24 августа. Запускается дрон с наземной платформы. «Поляница» намного быстрее дальнобойных дронов. Боевая часть больше в десятки раз. БПЛА имеет турбореактивный двигатель. А в радиусе действия этого оружия находится 2 десятка российских военных аэродромов. Еще раз подчеркну, наши новые вооруженные решения, в том числе ракета «Поляница», это наш способ действовать, пока некоторые из наших партнеров тормозят с решением. Решения наши и партнеров должны работать вместе, и только так, чтобы мы вместе добились нашей общей победы. Более 100 килограмм боевой части открывают перед Украиной абсолютно новые, невообразимые до недавних пор возможности в нанесении ударов по российским военным объектам. Реактивный дрон уже на терминальном участке, он уже может сделать горку, спикировать на аэродром, пробить взлетно-посадочную полосу, взорваться под ней, вспучить грунт под полосой, так, чтобы нужно было
самим, как говорится, самим, ребята, да, самим снять покрытие полосы, самим разровнять грунт, снова, значит, построить полосу, снова забетонировать. Это так дней 5 работы, а за это время можно другими дронами расстрелять все самолеты на аэродроме, потому что они никуда не денутся. Условно говоря, если ранее для полного уничтожения цели украинским дронам нужно было попасть по взрывоопасным объектам, которые многократно усиливали последствия взрыва дрона, поляница абсолютно самостоятельно. Его скорость выводит украинское производство беспилотных летательных аппаратов боевых на новый, ударных в смысле, выводит на новый уровень. То есть им сейчас доступны будут защищенные подземные командные пункты, защищенные склады боеприпасов, взлетно-посадочные полосы аэродромов и цеха военных предприятий. Стоимость дрона также засекречена. В комментарии Associated Press министр цифровой трансформации Украины Михаил Федоров заявил о том, что крылатая ракета стоит менее $1 миллиона. Однако Украина работает над еще большим уменьшением стоимости оружия. В этом вопросе военные обращаются в частные компании, чтобы с их помощью еще больше снизить себестоимость производства. Следующим шагом станет расширение производства. Я думаю, что это изменит правила игры, потому что мы сможем нанести удар там, где Россия сегодня этого не ожидает. И тут нельзя не упомянуть также и о первой украинской баллистической ракете, об успешном испытании которой на днях рассказал президент Украины Владимир Зеленский. Заслуга наших людей, которые 24/7 работают на оборонных предприятиях, было позитивное использование первой баллистической украинской ракеты. А это, в свою очередь, значит, что уже в скором времени в ответ на российские массированные удары дронами и ракетами по России защищенное ПВО, которое на сегодняшний день не справляется с гораздо более дешевыми и простыми дронами, будут запускаться украинские реактивные поляницы и баллистические ракеты. Вот на фоне этих беспилотников запускать более дорогие поляницы будет просто чудесно. Значит, как правило, эффективность российской ПВО, они там говорят, что сбили 47 беспилотников, хотя мы запускали 20 беспилотников, да? Из них сбили 4. Скажем так, эффективность российской ПВО колеблется между 20 и 30%. На этом все. Не забывайте писать в комментариях, о каких видах вооружений вы бы хотели узнать поподробнее. Ставьте лайк этому видео. И, конечно же, подписывайтесь на наш новый канал Арсенала. Ссылка в описании под видео.